В студії спільнобачення Валерій Дротенко, Дмитро Левицький і сьогодні у нас в гостях представники громадської ініціативи, яка обстоює і привертає увагу громадськості до можливого продажу в Росії французьких військових десантних кораблів типу «Містра». Знайомтеся Олена Гарькова і Климон Шино. Мистрали это корабль вертолетно-десантного типа, это, это под классом ниже немножко чем авианосцы, корабли и водоизмещением 30 тысяч тонн, который может одновременно перевозить на себе 450 солдат, 177 моряков, генеральный штаб на короткие расстояния может быть около 1000 человек, 60 бронетранспортеров из которых 16 танков, 16 вертолетов, из которых 6 может взлетать с палубы корабля одновременно. Для этих вертолетов будет специальный ангар построен, 1800 квадратных метров, чтобы вы понимали. Вот одновременно ну, это плавучий госпиталь, и одновременно там будут стоять пушки. То есть на самом деле это очень серьезно, очень опасно оружие. Это корабли дистанционного управления. То есть, как сказал один из российских военных экспертов Павел Феденгауэр, мы можем поставить эти, ну так и сказал открытым текстом, на французском радио, мы можем поставить эти корабли в Крыму и с них нападать на Одессу. Ну, насколько, Нет. я думаю, будет, возможно, интерес нашим зрителям, насколько я понимаю из его характеристик, то есть это батальонная тактическая группа, которая позволяет оперативно по воздуху либо морским путем произвести высылку на достаточно большом удалении от собственного корабля. Но я еще не сказала, что с этим кораблем угу. вместе идут четыре угу. десантные лодки, которые служат для того, чтобы высаживать пехоту и танки, на в том числе объект. и морским путем. Да, да. А насколько современные эти лодки? Современные это самый современный флоте. во французском флоте нет, нет подобных, Да, это да. Ну, второй самый большой э, корабль был во французском флоте. Поэтому есть, это... Я так понимаю, что да. на французском флоте сейчас на вооружении стоят менее современные корабли, И менее большие, потому что французский корабль Афудох, например, молния, mm -hmm. он меньше, чем мистраль. Да, у нас только три таких э, И раз я хочу купить сейчас э, два. И у них есть ну, опция, да? Чтобы подряд, купить подряд, да. да, значит, что вы еще два последних, значит, Кстати, это очень важный момент. Насколько вот, известно из прессы о том, что вот, хотелось бы узнать ваше мнение, получить информацию об этом. Насколько известно из прессы, два корабля сейчас строятся, да, они там фактически уже построены, готовятся их передаче обучения личного состава. И следующие два корабля будут построены уже в России. То есть состоится передача технологий значительного объема которые, насколько я понимаю, и, возможно, вы подтвердите или опровергните мои слова, могут использоваться не только на военно-морском флоте, но и в сухопутных войсках, в каких-то войсках специального назначения, да, там, возможно, в авиации. То есть, соответственно, это повысит способности вооруженных сил Российской Федерации очень существенно. Да, один из ну, моих ну, контактов, это бывший офицер французского флота, мне сказал, что обычно такой корабль стоит ну, 300 миллионов. И мы продадим их, ну Франция продадит э, эти корабли за 600 миллионов, потому что будет, ну, трансфер, тех, ну, технология. Mm -hmm. И они, да, сейчас покупают технологию, и они, конечно, сами могут строить, ну, простые корабли. Mm -hmm. Но им интересно именно узнать э, о нашей технологии, об электронике. Э, да, и поэтому это, э, ну, проблема шире, mm -hmm. чем э, только 4. Э, да, да, Россия может на... себе еще 10 кораблей таких построить да. на самом деле. И насколько я знаю, вот возможно, наши зрители не знают. То есть Франция ну у нас вообще принято говорить, что Япония технологии электроники связи со Соединенных Штатами, да, но на самом деле такие французские фирмы, как Саджам. Они одни из лидеров именно военной электроники, специализирующиеся именно на военной электронике. То есть это мировые лидеры. Ну, Соответственно, Россия получит доступ к этим. Да. Ну, это, проблем. это, это проблема. Да. Это проблема. И поэтому, ну, есть люди там, которые говорят, что для России четыре корабля это не важно, они могут все равно атаковать Украину. Э, да, наверное, если хотят, могут. Но э, есть э, эта проблема э, технологий. И это, этот контракт помогает э, им строить еще сильнее э, флот. И это тоже ну, да, проблема. То есть вообще на самом деле вопрос к французскому правительству, понимают ли они, что они продают эти корабли не только в стране враждебной к Украине, но и стране враждебной ко всему миру, к НАТО, к Европейскому Союзу, в, ну, в общем-то российские правители... Политики неоднократно говорили, еще будут говорить этому. этом. Понимаете, Олена, это моральная сторона питания. Технично есть шанс нам зупинить этот продаж? На Этих шансов очень много на самом деле. Если будет политическое желание, то это можно вполне спокойно сделать. Потому что Франция, передача этих кораблей, продажа этих кораблей России, нарушает договор, который она же сама подписала как член Евросоюза. Это называется Международный кодекс поведения в отношении поставок оружия. Здесь есть 9 статей, которые предписывают, каким странам можно, каким странам нельзя продавать оружие. Вот, например, статья 3 гласит о том, что поставки оружия могут производиться только в том случае, если может быть обосновано, доказано, что предполагаемая поставка не будет использоваться государством-получателем или страной-получателем в стране конечного назначения для содействия серьезных нарушений прав человека, таким как геноцид, несудебные суммарные произвольные казни, принудительное исчезновение лиц, пытки, содержание под стражей, нарушение международных стандартов в области прав человека. То есть у нас сейчас есть история с, ну, с украинской летчицей, а да, на, на надеж надеждой да, Савченко, которая содержится под стражей в Воронеже. Ну, собственно говоря, нарушение международных стандартов. У нас есть пример украинского режиссера Олега Сенцова, которому насильно вручили российское гражданство, содержат в Москве, будут судить в Москве. Надежду Савченко будут судить закрытым судом. То есть это, это прямое нарушение прав человека. Ну, у нас Насколько я понимаю, еще вопрос, кстати, по Савченко, вопрос это не просто нарушение каких-то норм общечеловеческих это нарушение тех же самых Женевских конвенций по отношению к пленным по отношению к э, гуманным методам ведения войны то есть фактически э, это грубо говоря э, человек украден да? Да, да. то есть он не по не, на непонятных основаниях надежда савченко которая в улице судеб суде к сожалению попала в руки к террористам совершенно на непонятных основаниях она пересекла российскую границу то есть как ее перевозили Почему она содержится в этом СИЗО? То есть это фактически нарушение даже банальных женевских соглашений. Ну, Слава боку Россия докладает услышал вид христиация от від этих террористов. Ну, принаймне, не выдумала, а... Насправдень... Ну, то, что говорил Дмитрий, соблюдение международного... стадия 4, соблюдение международного гуманитарного права. Mm. Страна-получатель не совершает серьезных нарушений законов и обычных войны, изложенных в Женевских конвенциях 49-го года и дополнительных протоколах 77-го года и других применив во время конфликтов норм и принципов международного гуманитарного права, которые, например, запрещают произвольные и суммарные казни, огольные убийства, нанесение увечий, пыток и жестоких обращений, а также захват заложников и не поддерживают такие нарушения. Ну, насколько в Крыму бывало, ну, кстати, вот относительно... Сам, сам Крым, в принципе, это такой прецедент, никто не видит, относительно, относительно Женевских соглашений, вот опять-таки, может быть, многие телезрители да. мало знают, это достаточно известно в Европе, Надежда Савченко носила военную форму, у нее были знаки различия украинского военнослужащего. Отлично. В отличие от зеленых человеческих. И по Женевским конвенциям против них не могут возбуждаться уголовные дела априори. Они не могут содержаться в СИЗО, в следственном или в тюрьме. Они могут содержаться только в местах содержания военнопленных. То есть я к чему, что даже если бы де-юре, де де-факто она идет, если бы де-юре была объявлена война между Россией и Украиной, одежду yeah, yeah. Савченко в любом случае не могли бы содержать в следственном изоляторе, в тюрьме. Она как военнопленная должна была содержаться в лагере военнопленных с определенным с существенным набором прав, которые... Который которые приписаны Женевской конвенции. И тоже то, что они сейчас незаконно оккупируют Крым, это нарушение ну, одного принципа. Ну, они ну, нарушают достаточно ну, принцип, чтобы просто, просто это было незаконно да, Насчет продать. Крыма, статья 8. Эти, Обязательство содействует укреплению регионального мира безопасности и стабильности. Поставки оружия могут производиться только в том случае, если предлагаемый государству получатель или страна получатель в стране конечного назначения. А. Не участвует в каком-либо вооруженном конфликте в регионе. Если организация объединенных наций не признает, что она действует в порядке самообороны. Б. В результате этой поставки не получают вооружений сверх того уровня, которое считается достаточным для законной самообороны. С. Признают право других признанных организаций объединенных наций и государств в регионе существовать в пределах согласованных границ и соглашаются передавать споры, связанные с территориальными претензиями на регулирование третьей стороне. Д. Выполняют или соблюдают соглашение о прекращении огня в качестве стороны былого конфликта. Е. Не поощряют национальной расовой и религиозной ненависти, что представляет собой подстрекательство к дискриминации, враждебности или насилию. В частности, пропаганду, пробуждающую людей к свержению своего или иностранного правительства, или подстрекательскую пропаганду в порядке оправдания территориальных претензий. И, наконец, не участвуют в вооруженных действиях и операциях, которых могут произвести к возникновению значительного числа перемещенных лиц или беженцев. Тобто ну, Росія підпадає. Отже, ми бачимо формально цілу низку підстав. Ну, тут ще я потім скажу, із домагатися... 9 статті, що дуже цікаво. Тобто, домагатися ну то вже якби, настільки важливо. Не, формально підстави так. для Франції відмовитися від виконання цього контракту є. Але добровільно вона відмовитися від цього не бажає так розумію. І тому питання. Попри всі такі очевидні речі, які можуть би, датися знаки на іміджеві, як у уряду французького, так і Франції на міжнародній арені, чому, от чому вони так вчитилися за виконання цього контракту? контракта? Почему они так? В чем интерес ну, потому что Честно, я не понимаю, они нарушают, нарушают сейчас этим контрактом европейский закон. Они тоже, это тоже предательство наших принципов моральных, mm -hmm. это предательство наших союзников, потому что мы же в НАТО. Это предательство наших партнеров, как Украина, которые ну, страдают mm -hmm. из-за России, mm -hmm. да, это НАТО. Да. Это предательство тоже французского народа, потому что президент подписал и не связь с парламентом, и потому что сейчас они скрывают факты. Они не хотят, чтобы французский народ знал много об этом. Сейчас, например, большинство французов думают, что эти корабли не очень опасны, что это только транспорт. Но это, это не так. Поэтому они скрывают факты эм, и не говорят, э, не очень много говорят об этом. Поэтому это сложно ответить, но мое мнение, это потому что они хотят сейчас, несмотря на то, что наша экономика большая, у нас ну, много проблем с экономикой и тоже с бюджетом. У французского государства есть ну, мало денег сейчас, да, и поэтому, когда они могут получить такой контракт, для них это неплохо, во-первых. Во Отменить эту продажу, это значит, что будут штрафы. Значит, что Франция должна платить еще больше. Не только они не будут получать эти деньги, именно будет платить еще какой-то штраф России. Я прошу прощения, вот. я и... перебью. Просто я думаю, что на основе вот этого вот кодекса, который я только что засчитала, международный суд снимет эти санкции. Потому что явно было нарушение Просто 2009-я да, просто... статья против... да. противодействует терроризму. То есть, ну... Да, Но, да это правда, можно так Сставание делать. Достаточно, да. Достаточно. Да. Речь ну, да, о, о каком-то миллиарде двухстах тысячах. Миллион. Миллион. Да, но это Миллион. не только это, потому что Россия, они сказали, что если вы не хотите нам продать эти мистрали, если вы будете нарушать свой подпись, мы больше не будем заниматься бизнесом с Францией, наверное, в этой области. Значит, что Франция, наверное, планирует продать еще больше большее ну, оружие России. <мут> поэтому я не думаю, что у Ошан или у БНП Париба будут проблемы из-за этого, хотя никто не знает. А но БНП Париба он находится там в России, у него есть... Есть, фирм, да, да, он, ну, да. есть, да, есть много французских фирм в России, а поэтому а они а хотят как-то защищать. Это французский L'Oreal. Да, там много. Поэтому они хотят как-то защищать французский <мут> бизнес в этом рынке, несмотря на то, что они нарушают и закон. И принципе. Поэтому я думаю, что это то есть, вопрос. Грубо, но... грубо говоря, вот если искать концы это в этом деле, то есть лобби правительственное, то есть лобби в Минобороне и в ВПК, в военно-промышленном комплексе, плюс есть лобби вот лобби бизнеса, который так или иначе связан с Россией. Я думаю, это только мое личное мнение, но когда французское государство ничего не говорит, мы можем только догадаться. Я думаю, что это настоящая причина. Хорошо, Плюс еще один пункт, ну или ну да все. А что касается подачи вот этого в медиа, то есть В медиа это как подается? То есть во Франции же есть независимые медиа? Да, есть. Но сначала, ну, например, только один пример. Когда французские моряки приехали во Францию, наш активист, французский активист Бернард Луа нам сказал, русские что... Русские моряки? Да, русские моряки. А они уже приехали? Они уже приехали. приехали. Они... они приехали, они уже обучаются? Да, они уже обучаются. Один фран... русский корабль там, и французская армия официально ну, тренирует этих русских моряков. Несмотря на то, что Российская армия делает в Украине и в других странах. Но французские журналисты не знали, когда эти моряки приедут. Это только один пример, чтобы сказать, что государство не скрывает информацию. Но благодаря нашим акциям и особенно одному французскому активисту, который занимается этим с 2011 года, Сейчас больше и больше журналистов говорят об этом, есть ну, теле, ТВ, есть ну, газеты, которые часто пишут об этом и показывают эту проблему, и поэтому мы сейчас ну, успе... ну, как -то могли поднимать этот вопрос. И в Украине, я думаю, что мы сейчас делаем то же самое, есть больше и больше людей, которые говорят об этом и которые понимают эту проблему. Mm -hmm. Хорошо. Как вот реально, на Ваш взгляд, можно решить эту проблему, сдвинуть вот с мертвой точки, инициировать вот этот запрет на поставку? Да. По-моему, только два э, пути. Да? Первый – это если Франция э, ну, запомнит, что у, у них есть принципы, и они могут сами ну, начинать… Вспомнить. Да, вспомнить да. да. И они могут искать э, новых клиентов. Я думаю, что это, конечно, будет сложный процесс, но если есть желание, я уверен, что они могут это делать, особенно после того, как наши союзники, как Америка, как Канада, как Евросоюз, ну, Евросоюз пока ничего не сказал, но э, Америка, Канада тоже сказали, что надо найти новых клиентов, что НАТО должен помогать, этим, и что, да, и есть эксперти, которые сказали, что Евросоюз должен купить эти король, поэтому есть, будут другие клиенты, точно, нам нужно только желание от французского правительства. Если у них желания не будет, тогда, да, это вторая методика, значит, надо судиться с ним. Надо использовать этот закон, чтобы заставить их, ну, запретить доставку. Вот. Сколько есть времени для того, чтобы успеть. Э, ну надо. До они октября. планируют да, до октября. А что в октябре? Они в октябре планируют еще. доставку первого. поставка первого места. Скажите, а есть перспектива вот сообразно французской практике? Есть этот закон, который однозначно нарушается правительством? Но правительство это как бы обезличенная структура. Если возможно, согласно, если в суде будет доказано нарушение этого закона, затем возбудить, соответственно, уголовное преследование, либо судебное производство относительно конкретных официальных лиц, возможно, там, президента Французской Республики, там, министра обороны, министра, там, не знаю, торговли, то есть конкретных чиновников, которые принимали решения, которые ставили подпись под этими документами. Если будет ответственность на них? Да. Mm, я не думаю, что будет сложно доказать, что тогда, когда они подписали, они, ну, они знали, сними, что Россия да. будет атаковать mm -hmm. Украину. Они знали, что Россия атаковала Грузию. И mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. теперь, ну mm -hmm. вот, mm -hmm. они смогут, mm -hmm. наверное, за защищать себя. Решение yeah. по, а за политические решения ответственности как таковой. Mm -hmm. Но я хочу сказать, что в Евросоюзе у нас есть много э, текстов, э, у, которого, у которых нет, э, э, как это. Status. Да, вот, статус закона. А И это, у этого есть э, статус, статус закона. закона. Поэтому а. можно использовать эти принципы, чтобы запретить эту доставку. Но для этого надо судиться. Я читал э, вчера одну э, статью э, от одного эксперта э, Европейского права. Она сказала, что судиться э, за эти принципы это... Возможно, это риск для государства и для фирм, которые занимаются нелегальными бизнесами, но это будет очень сложно. Поэтому сейчас мы организуем демонстрации по ну, Европе, и по Америке, и Канаде. Мы говорим, ну, как сейчас, с ну, медиа, чтобы поднимать этот вопрос, чтобы люди знали больше об этом контракте. Но чтобы запретить и попробовать, ну, попробовать эту процедуру, нам надо будет найти помощь от ну, мощных людей или мощных организаций, которые смогут э, с, судиться э... да, против Франции, потому что а это не маленькое дело. Да, дело. Но это возможно, и я думаю, что чтобы защищать э, ну, демократические принципы Европы, защищать наших союзников, Мы нам надо будет э, это делать. А -а -а. У нас в студії, нагадаю, була Олена Діркова і Клеман Шинов. З вами були Дмитро Левицький і Валерій Дратенко. Ми розмовляли на тему містралів продажу їх Росії.